Все, зайчик размещает, короче, нормально. Не раз видал, вот. Одна надежда на зайчика, чтобы он все нормально. Одна надежда всегда на меня. И вообще одна надежда только на меня. Что, пиляет? Погодь. Погодь. Так, что Да. Так, надо вообще перекрутить, наверное, отсюда. И оттуда тоже зацеплю. О, Ну, это шуруп. ты его тут пилкой ты кидать не будешь. Держи его. А ты не а с той стороны? С той стороны. А, тут вообще нигде не надо пилять? Надо пилять, подожди, держи. Блин, это же не та. Стой. Оп, БЗ-1. Оп. Що, він її не закриває? Более? Нет. Сбоку получается. Мы тогда свешали. Ну что ты делаешь? Давай. Вы же мерили. Вот так я буду пилять? Да. Ну, так как не задену вот это? Не заденешь? Не задену, да. Что ты его заденешь? Километр дает. Отойди. Пусте. А, Владимирович. А що, вона працює ця коні? Яка? Що в Ромчика в руках? Лобзик? А ну же. Опа, Странный, Ні, то значить з другої. Странно, конечно. Я и не подумал про это. Видишь? Да. Зверху униз. Погнали. Вообще шикардос. Это правильный рез. И тут тоже, да, нарежем? Да. Ну так оно легче будет нам. Стой, или не будем тут резать? Чего? Ну, у нас же тут, как она же полностью... Она закрывается тут этой фальшпланкой, то бишь тут видно не будет. Ну смотри, чтобы мы не переделывали потом. Режь. Мы же фальшпланкой закрывать будем его. Понял? Ну я сюда буду планку такую накручивать сюда. Или Так зачем волками. Мы можем... Это же последнее уже что? Да. Так зачем? Тогда вот сюда подойдем... Это... Да хреново так. Чего? Ну это надо вымерять четко, а так не надо четко вымерять. Так раз и все. Согласен. И завес будет хорошо держать. О, не, нормально. Давай, сверху вниз. Давай. Нормально? Опусти. Ты вверху не надо делать. Я понял. Подорву ее сейчас. Погоди, дядя кинжал. Ромочка камера упадет сейчас. Не упадет, я специально поставил. Она не может там упасть. Дивись. Все. Будьте любезны. Давай, столяр. Вся надежда на столяра.
Все. Конкретика. Конкретика. Что, будем чухать теперь? Да, ножом я сейчас порежу чуть-чуть. Ну, сделаю без аккуратненько. Запазовочку мне. Подчухалку. Оп. Оп. Тебе под это. Оп. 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 Гуд, Вальдемара, гуд. Давай. Гуд. Цигель. А где моя суперпилочка? Ну, присунь меня. Давай. Ты будешь резать? Да. Давай. Супер профессионал. Чухалку надо, блин, подстроить. Ручная работа. Ручная, она ценится в 2 раза дороже. Тихонечко. Лучше не дорезай там. Так я специально, чтобы ты потом меньше резал ножиком. Все тут есть. Отлично здесь. Все. Я аккуратненько вот. Сейчас, чтобы ты меньше тут колбасов. По максимуму, что смогу. Выпилял. Так, где меня? Ножик? Ножик. Где тык? Где? Тихонечко. Тихонечко. Ну, крутика сейчас проверит. Вот. Оп. Пиздець. Оп. Зготово. Віконце у Європу. Оп. Дверь. Все. Ну все, красота. Что ты вот не старалась сейчас? Для чого хуйня? А? Краби, щоб вішати кухню. Подвес. Підвеси. Подвес, коробка. Как ты хочешь это называть? На ці... А, оце? Да. Угу. Подвесики. Підвесики фірми Мюллер. Мюллера. О, все. Мюллер. Мюллер. Немецкое качество. Зроблено китайцями. А где написано Мюллер? Ну ладно. Я зафиксирую отчет. Мюллер. Ну, блин, что оно так? Ну, О, конкретика. да. О. Оп. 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 Все готово. Один. Что, крутить будем? Да, сейчас будем крутить. Зависимых. Що, нема тут двойної розетки? Оп. Ні. Оп. Все. Готово.